Закладанный низ? Хьюмер Деконгестант Диет через 30 секунд Хьюмер Деконгестант Каждый шаг дается Ценой страшных жертв Погибает свет нации Здоровые, крепкие эм, так сказать, Мужики Хомячат с удовольствием эти сотни миллиардов За обе щеки А способна ли Сегодняшняя Россия руководимая теми, кто ею руководит, по ходу войны, не перестраиваясь, перестроиться. Не может армия быть здоровой, когда нездоровая система вся в целом. Начинаются лопаться какие-то швы между лоскутами кафтана. И дальше что? Остановить это уже невозможно. Скандали, інтриги, розслідування Російський воєнкор розповів правду, яку намагаються приховати у Кремлі. Вірніше хотіли приховати, але зась. А тут ще й у скайбієхі невтішні новини. Можна ли присходяще називати розсипанням фронту? Да нет, конечно, нет. Знаєте, дивитися на кислу пику пропагандистів. Ну не скажу, що задоволення, але приємніше, ніж коли вони радіють. Бо взагалі-то дивитися на них не хочеться. Але поки вони своєю словесною діареєю прибивають дно і, звісно, поширюють купу фейків, це щоб підірвати нашу з вами віру в перемогу, ми маємо це робити і намагатися руйнувати кремлівську пропагандистську машину. Тож вітаю з вами я Інна набок. Знаю, ви скучили, тож знову зібра. для вас цікаву добірочку гучних, але дуже-дуже брехливих і цинічних заяв пропагандистів. Бо невже ось все це можуть заявляти адекватні, нормальні люди? Криворожская, которая пришла с Зеленским, откуда там Нормальних нормальных собеседников? Пока Даже была я Знаете, Порошенко относиться как угодно, да, но он точно не идиот. И он прекрасно понимает, что в 2014 году он стал президентом страны не благодаря тому, что его поддержал украинский народ. Его в 2014 году Порошенко назначили президентом да. страны. То же самое будет сейчас. Но ну, вы всерьез говорите о субъектности украинского народа, того самого, которого... Вы, считаете... вы сами там рассказывали Нет. уже давным-давно, как там э территориальные там избиркомы расчехляют Нет, там да, все это. Да, это... Но выборы это... Там... Я говорю о субъектности, о праве народа избрать того, кого они считают нужным. У них есть это право? Нет, конечно. И этот человек будет назначен. Вы посмотрите, как шустро действует Юлия Владимировна. Она, в отличие от всех, уже, уже побывала Владимир у то Келона вит, и побывала мой. на... на э -э -э да. Э, на, на, на инаугурационном молебне. Юлия Владимировна, да? А вы говорили о роли женщин? Она ключевая будет. Спередон паш. Спередон паш. Вот. Ну, Спиридон Павлович, Ну серьезно, ну вот Юлия да, Владимировна. Сери... Я серьезно. Политическая шей. даже не Юлия политическая, которая выйдет из своей пирамиды. Да, ну, да, да, слушай, да, да. Она да. Говорит... Знаете, Она я вам хочу сказать, да. скрытие покажет. Вы очень рано списываете на самом деле со счетов. Звісно, тема переговоров с Украиной, а також прихід до влади в Сполучених Штатах Америки Дональда Трампа і на о цьому тижне головные темы обговорения в московских студиях. Мы должны прийти к какому-то общему знаменателю. Да. Этот знаменатель должен какой? паритетное выгодное условие для России, сделка с Соединенными Штатами, Соединенными Штатами, где и Соединенные Штаты должны получить э, какие-то преимущества и России. Я правильно понимаю эту историю? Нет. А как тогда? Поясните. Очень просто. Мы выдали наши условия. Если они их примут, хорошо. Если нет, весь мир в труху. В декабре 21 -го года мы сформулировали наши условия. Мы вынуждены были проводить специальную военную операцию, потому что была угроза самого факта существования России. Эта угроза очень простая. Ракеты НАТО, летящие там из-под Харькова. Она не ликвидирована. Она не ликвидирована. То есть, а что значит? Что значит что-то устраивающее Трампа? Все устраивало американцев. Нас Но слово «сделка» звучит, мы с Россией У должны заключить сделку. Ну, якщо ми нас хотим... слово зділки не звучить нікогда. же ми сядемо за стол переговору? А Ми не збираємося садитися за стол переговорів. Але я от помітила, що зараз навіть пропагандисти не можуть між собою домовитися, чим то їм тепер промивати мізки глядачам цих ефірів. Тож і маємо те, що маємо, верніше нову порцію маразму з палати невеликомно хворих. Що єс в рамках дійствуючої дійствуючі нормативні бази. Переговоры начнутся, то они будут, строго говоря, нелегитимными. А, а это значит, что и результаты этих переговоров можно будет объявить нелегитимными. Действующий режим в Киеве с удовольствием получает так, сотни миллиардов от своих спонсоров. Извините, за простоту выражений, за простоту народных выражений, как у нас говорят, в народе хомячат с удовольствием эти сотни миллиардов за обе щеки, но э, выполнять э, указания своих спонсоров, а мы знаем, что такие указания есть, э, отменять принятый указ о запрете переговоров не спешит. Но я думаю, что в конце концов э, те, кто платит деньги, должны все-таки заставить его это сделать. І думаю, що йому це зробити придіду. Тим часом новий старий президент Білорусі, тобто самопроголошений президент Лукашенко, який до слова намалював собі там майже 88% голосів, після оголошення результатів, виліз із не менш гучними заявами, і все таки як можна назвати ці вибори демократичними, коли ваші саме противники і суперники... Или находится в тюрьме, или в изгнании. Стив, ну давай, может сейчас будет продолжение, я отвечу, чтобы не забыть. Кто в тюрьме, кто в изгнании и прочее. А ты вот здесь, это, это право выбора, это демократично. Кто-то выбрал тюрьму, кто-то выбрал изгнание, как ты говоришь. Мы же никого не выгоняли из страны. Ну, скажу откровенно, Стив, если бы ты такую позицию... В нарушенні закону в приміл ти без дійсно сидів. Скорейше, ты к нам не приїхав. Чи вірніше картопляний фюрер схоже тренується до якогось там стендап-шоу, де виступатиме схоже коміком? Бо спочатку він заявив, що хоче брати участь у переговорах щодо війни в Україні. Ну а далі, взагалі, пригадав, як завдяки саме йому відбулися попередні переговори, і як вам? эти украинцы, э, Зеленский выкобеливался как мог. Э, договорились в Гомеле первую встречу провести, допустим, в 11 утра. Они приехали только к ночи. И от, откровенно скажу, я россиян уже удерживал, говорю, ребята, ну не уезжать. Они говорят, да, ну мы поедем, не хотят, не надо. Я говорю, ну не, обвинять будут потом, что э, мы не захотели переговоры. Они меня послушались. И к ночи только приехали. И это было всегда. Потом или нет, в Гомеле тут опасно, граница российская недалеко. Хотим Беловежскую пушу. Хорошо? Пожалуйста, в резиденции президента, которую Хрущев построил, не я. Как видите, Лукашенко Что той блазень. Но встиг он бовкнуть и про систему «Орешник». Мовляв, Білорусь отримає її вже з дня на день, і Лукашенко мріє розмістити арешник ближче до Смоленська, і це свідчить про те, що Російська Федерація і Білорусь знову зібралися шантажувати та залякувати Захід. І це в той момент, коли сама кривава федерація чим далі, тим більше затягує зашморг собі на шиї. Та й на фронті в окупантів не все так добре, як у звітах Міноборони Федерації. І ось тому підтвердження. Из-под Курахова можно ли рассуждать на тему того, что фронт на Украине посыпался? Мы так часто задаем этот вопрос, мы так часто слышим, что украинцы страдают и жалуются, мы смотрим на наши успехи, но можно ли происходящее называть рассыпанием фронта? Да нет, конечно, нельзя. Фронт не рассыпался, украинцы воюют, воюют ожесточенно. Вы знаете, даже когда просувание какое-то есть, оно дается путинской армии величайной ценой. И приховать это в Кремле уже не могут. Наши продвигаются. Но какой ценой дается это продвижение? О чем, как говорится, говорят телеграм-каналы, которые вы, наверное, читаете, тех воюющих и волонтеров. И Павел Губарев об этом говорит, и Евич об этом говорит. Каждый шаг дается ценой страшных жертв Погибает свет нации. Здоровые, крепкие, э, так сказать, мужики, э, уже, так сказать, знающие толк в жизни и прочее. То есть в отсвете лет уходят, не только там 50-летние, 60-летние. Воевать так преступно. Я, пришел, я тоже, так сказать, э, вот сейчас читал, мне прислали из Курска. Вот, да, от Коренева до Суджи вот почти дошли 50% личного состава минус. То есть тебя, как и в Первую мировую войну, кидают, так сказать, в атаке, даже без бронетехники, Ну все, дроны смели из поля боя пойти. Тебя кидают, как в Первую мировую, на пулемет, тут здесь и на пулеметы, и на дроны, и на кассетные боеприпасы. И в таких условиях продвижение к Днепропетровску и Запорожье, это будет новые сотни тысяч та й це ще не все. Бо, схоже, путіністи чи то прозріли, чи просто розуміють, що їм гайки, і почали говорити ось так. Бо роками загниваюча система таке рано чи пізно, але не витримає і з тріском провалиться. Я не можу не задати собі питання, просто собі. я нікого не агітуру, а способна ли сьогоднішня Росія руководима тими, хто її руководит ходу війни. не перестраиваясь, перестроиться. Не может армия быть здоровой, когда нездоровая система вся в целом. Начинаются лопаться какие-то швы между лоскутами кафтана. И дальше что? Остановить это уже невозможно. Только полное обновление руководства. И где, спрошу я, брать новых? На кого менять, когда вся структура вот так вот выстроена? Можно. Отправить в підвал плахового управлінця, придателя вора. То де взять весь апарат? Як вам такі відверті зізнання пропагандистів? Напишіть у коментарях і не забувайте, звісно, і про вподобайки. Вони, як і ваші коментарі, допомагають алгоритмам Ютубу просувати відео, а отже, його побачить якомога більше людей. Та найголовніше, я дуже люблю ваш зворотній зв'язок. А на цьому сьогодні у мене все. Але ви ж знаєте, на болотах з дна стукають регулярно. Тож обов'язково побачимося у наступному випуску. Тільки підтримуйте Збройні Сили України та бережіть себе. І побачимось.